Поцелуем. Ой, как красиво. Ты же на природе хорошо, да? Рич? Да? А где твоя подруга? Где игрушки твои? Шарик? Пойдем играть. Пойдем гулять. Пойдем гулять. Пойдем? Пойдем. С чем ты будешь играть? Шариком? Шариком? Кушать? Ты ел огурец. Ты все ел. Ехал сюда на машинке, да? На машинке ехал. Ричи птица. Ричи птица.